Ще дещо схожа тема, хоч в іншому напрямку, йдеться про те, що також є в сталі і певні традиції саме у спорті і у пропаганді здорового способу життя, у Харківському центрі професійно-технічної освіти номер 3 Тут відбулись традиційні заходи, що входять до програми. тижня спорту, традиционного осеннего тижня спорту. И про это наши два наступных интервью. Мы провели новые формы работы. То есть третий год подряд мы проводим неделю физической культуры и спорта она складывается со следующих разделов. В понедельник у нас открытие этой недели с приглашением наших ведущих спортсменов за все существование училища. Бывшая 33-я, ЦПТО-3. У нас очень много таких людей, которым гордится не только наше училище, но и Харьковская область, и, будем говорить, и наша страна. Это такие, как Виталий Киселев, Сукач Владимир, Беседин Андрей, Шмыгарев Миша и многие-многие другие. Эти мужчины, будем уже говорить, 40-летние, у которых уже и дети учатся у нас, приходят и рассказывают, как они жили, как они поднимали спорт в нашем училище. И вот с этого и проходит у нас открытие недели физической культуры и спорта. Во вторник мы проводим всякие ну, забавные там, олимпийские старты, так, игры, все. Выходят группа на группу, сражаются, и... Выявляют победителя, и на этом у нас вторник заканчивается. В среду мы проводим ну, совсем училище. Так, в этом году у нас приняло 19 групп. И если 19 групп умножить на 30 человек, то вы понимаете, сколько людей приняло в среду на дне здоровья. Он начался в 8 часов утра и закончился где-то в 2-3. Ну, 15-16 часов закончилось. Сюда входят такие виды, как подтягивание, челночный бег, перетягивание каната. Особенно любимый для цпто 3 это, конечно, футбол. Мы разбили футбольное поле на 4 поля, 40 на 20 и провели мини-футбол. Было приятно даже смотреть глазом, когда на поле играет сразу 8 команд. И это очень была приятная, хорошая картина. Что еще интересно, все дети, все находились, ну, как говорится, на одной площади, и был контроль, никуда никто не может уйти, все под контролем мастеров и так далее. В четверг мы провели областные соревнования, наша команда, где тут же те люди, которые кто-то где-то мы не досмотрели, может где-то проявил, уже в четверг мы провели, участвовала наша команда в в первенстве Харьковской области среди ЦПТО по кроссу. Это было на базе ВПУ-6. И в пятницу, венец всего, было закрытие. На этом закрытии мы наградили всех, кто что занял. Так, допустим, по первому курсу у нас выиграла МА-14. Мы это... Группу наградили, мы наградили не только самих детей, но и мастеров этих групп, которые ну, любят спорт и уделяют спорту в воспитании своей группы. Большое значение. Если бы они этого не уделяли, они бы не выигрывали и так далее. Вот. И когда все это мы подвели итоги, мы Выставили все кубки, выставили всю литературу. Там у нас есть даже такое, что дети писали рефераты о физической культуре и спорте. Кто в футболе, кто в баскетболе. Вот. вот так у нас и прошла неделя физической культуры и спорта. Но с времен... Тогда, когда я работал директором областного центра спорта для всех, мы всячески помогали развитию массового спорта и в том числе ЦПТО номер три. И когда нам, мне лично сделали предложение быть главным судьей, я не отказался. Тем более, что все-таки опыт массовых соревнований есть. И очень было приятно, что большая, большое колесо детей участвовало на протяжении Пяти дней. И, ну, они с азартом. Особенно понравилось, когда перетягивание канатов, когда там, ну, азарт был такой, что э, точно такие футбол. Вы понимаете, как? Ну, действительно, это я должен отдать должное руководителю федерального Кравченко Николай Владимирович, то, что это возродилось опять, когда это было лет 20, когда были месячники по видам спорта и так далее.